Так, ну что, очередной экземпляр ЛТЗ 155. Николай Иванович его покрасил, изменил цветовую гамму. Но у меня где-то есть фотографии. 300-й. 300-й. 95-й, что ли. Есть фотография. Вот вам действующий экземпляр. Действующий экземпляр трактора. Видимо, работают со спаркой. Стоят флянцы с этой стороны. Ну да, он на барабановании, я знаю, выезжает, по-моему. Что-то он тут еще намудрил. Какой-то модный. Топливный бак. Так, ну что я хочу сказать. Трактор был этот с двигателем D442 алтайский. И они покупали полураму, плиту вот эту и кардан. И поставили двигатель ЕМЗ. До этого он стоял на тракторе ДТ, этот двигатель, на бульдозере у них. Так, передняя навеска. ЛТЗ 155. Что-то выхлопной трубы нету. Городил, наверное. Конструировал. Ну да. Конструировал, не доделал. Ящик спрятался. Это, наверное, дополнительный топливный бак поставили, скорее всего. Так, делаю паузу. Зачем делать паузу? Просто родной цвет красный. Заходим. Так, рычаги. Рычаги. Опс. Вот вам. Так, а как тут вам показать? Так, выключаю. Включаюсь снова. Вот она, панелька какая будет. Ну, такая же у меня. Магнитола. Вот эти газовые амортизаторы, это с девятки, ВАЗ-2109 или 08. Я уже тоже купил себе, установил. Так, здесь так, тоже лючок. Ой, чуть не поднять его. Так, ну насколько я помню, это у нас реверс вперед-назад. То есть переключения вот этого нету. Николай Иванович переделал вот сюда. Первая, вторая, третья, четвертая передача и ВОМ. Вот она система. С белоруса.
руль. Тахометр тоже. Так, вот тут, наверное, кнопочка сигнала. Ловить. Не работает. Хрюкает только. Воздух ушел. Да. Окна перероблены. Кстати, сиденья, ящики. Тут стоит для пассажира. Угу. Ну, отлично. Примчал к реке Ирюша. Кировец. Подсолнечника, да? Уборка подсолнечника. Так, что-то... О, высветилось. Так, Николай Иванович. Сейчас. Поехали. Это наш, да? Или Нет, это нет. Россельмашевская? Россельмашевская. С лентами. Вот эта тема. Лучше в Олесе, не? Я не знаю, как что-то к нему это. Не привык. В Олесе мой город ходит. Другого посадили, да? Да, я тут ходил, и год не работал, и пацана посадили. Я пришел, вот новый достался. Как новый? Уже 3-й сезон пошел. Так. Молотилка включена, да? Конечно. С какой скоростью? Ну 7,5. Она с зеленцой, блин, тут так где-то до 9 доходили. Диссекацию не делали, да? Делали. Почему-то в этом году, как диссекации, блин, уже прошло 2 недели, 15 дней, под 20, а ни хрена не сохнет. Или тут это, она по парам почти получается. Мог фокусироваться на камеру, покупать на телефон. То есть, ну, необычный синий цвет, так. Так, Николай Иванович, засветись. Да. У нас тут, видишь, блин, не броимся, чтобы КП не ломался. А, это как плохие студенты, вернее, или хорошие студенты, все наоборот, не броются до экзамена завершения. Так, а где стеклоочиститель? На руле, да, включается? Да. Здоровая. Так, шляпки-то хорошие. Акрос 585, да? Да. А сколько сыпет, пока непонятно, еще не взвешивали. Ну, тут где-то 2,5, наверное, будет. С гектара. Ну, по такому году, наверное, хорошо, да? Даже вообще, тут вот у некоторых 1,7, 1,5, 1. У нас вообще на удивление, как никогда. Ничего не видно. Не, а кабинка приятная, кстати. В Олесе и просторнее. А если РСМ 181 или какая-то модель, там, по-моему, поинтереснее кабина, она побольше. Да? Ну, тоже на Акросе, да? Не Акрос, РСМ. Там какой-то край поля. Ну, как всегда, край поля возле посадки, да, он такой слабенький. Че, он еще не пищит, что бункер полный, не? Мы набрали еще. Блин,
я вот на новом Акросе только в первый раз. Такая, блин, прикольная штуковинка. Ну, уже 3 сезона. А, ему уже 3 года? Да. Ничего себе. Я на нем уже вот как. До меня, пока меня не было, он пришел и малый на нем семечки. Только сезон убрал, а под зерновые он не попал даже. Он пришел плохо, сам комбайн. Ну все, это ролик будет про тракторы и про комбайн совместный. Да, как-то. Ну я вот это в легкую таскал этот, как две СЗУ 5.4. На тракторе, на Да, МЗшке. да. А его сейчас завести можно? Нет? Выхлопной нету. Рычаг. А, ну а так можно, да? Да, да на ходу он все, я вот он лопат зацеплял, цеплял или отходы семечку буртовал. Да. Ну все, семечки наполнились. Окошко уже не видно. А тут с каким двигателем? Нет, Куминс, Кавинс. Куминс, Куминс. правильно. Да, про завод чуть все, замолчали интернет, даже ни одной ни статьи, ничего. Про Ижевск. Про Ижевск, ну вроде камень заложили, а дальше. Все. Потом вроде после этого камня вот в том году было написано все, типа того, Урал Иштрак, короче, берется, все равно будет, короче, запускать к 22 году, все равно запустим. И что это все, и это пропало, все, ничего не обновляется, ничего, ни от них новостей нет. Ждем санкций еще, как ебнут, так тогда будут строить. Она включается, да? Что включается? Мигалка. Вон я ехал, там что-то это горит, да? Да лох, Обороты вентилятора очистки Лох, ниже подожди. допустимых. Вот это да. Тетя Аннушка проснулась, да? Сейчас запылился. Обороты вентилятора очистки ниже допустимых. Будете в экран попадать, нет? Поместится, да, бункер?